каждое утро говорю тебе здравствуй, а вечером прощай. Ты об этом, наверное, не знаешь, ведь ты занят миллионами других людей, дела которых важнее моих. Я знаю, ты сильный и всемогущий, пожалуй, ты даже сильнее волшебника. А еще ты добрый. И это очень важно. Для всех важно. Важно знать, что в мире есть кто-то бескорыстный и добрый. Ведь тебе от нас ничего не нужно. Нам же от тебя нужно столько, что ты, наверное, не успеваешь записывать все наши просьбы. Когда у тебя ничего не прошло, зачем мешать? Тебе и так трудно. Я благодарна тебе за все, за отца, который любит меня больше всего на свете, за чудесные зори, которые я встречаю на берегу океана, за цветы, которые радуются мне. Запение птиц Которыми ты наполняешь Мой лес А может быть Ты знаешь обо мне? Может Это ты послал волшебника С чудесной вестью? Конечно Как же я сразу не догадалась Не мог же ты Сам явиться ко мне А может быть Это был ты что-то волшебник не очень был на тебя похож. Что-то я совсем запуталась. Сегодня у меня был трудный день. Но не такой трудный, как у тебя. Но все-таки столько всего произошло. Столько всего. Поэтому давай на сегодня прощаться. Я и так отнимаю тебя. We're both